хорошо сзади и спереди ты оберем лишь меня и полагаешь на меня руку твою дивно для меня для меня ведение твое высоко не могу постигнуть его то есть давид не мог постигнуть всю заботу божью потому что давид видно наблюдая свою жизнь, о том, как Бог вмешивался, о том, как Бог вмешивался в его жизнь, Давид на основании этого, на основании своих, своих наблюдений, своей жизни и вмешательства Бога в его жизнь, начинал понимать о том, насколько Бог хорошо его знает, насколько Бог везде с ним. Дальше, друзья, дальше просто, дальше просто цепляйте о том, где Бог может вам помогать, в каких местах дивно для меня ведение Твое, высоко не могу постигнуть его. Куда пойду от Духа Твоего и от лица Твоего, куда убегу? Взойду ли на небо? Там. Ты там. Сойду ли в преисподню? И там ты. Возьму ли крылья зари и переселюсь на край моря? И там рука Твоя поведет меня и удержит меня десница Твоя. Вы понимаете? То есть Давид говорит просто, что для Бога в плане его, в плане Давида нет ничего невозможного. То есть вопрос, в какую бы халепу, в какую бы ситуацию не попал, он говорит, я нигде не могу скрыться от тебя. Везде рука твоя настигнет меня, везде дух твой прибудет, даже в аду. Даже вопрос в аду. И вы знаете, мы в конце прочитаем это писание, и вы знаете, что вопрос, ну вопрос, Господь и там имеет право. Господь и там имеет власть, вы понимаете, везде. У Него все. Я просто хотел закончить этим местописанием, писанием о том, что у него написано ключи ада и смерти, ключи Шиола и смерти. То есть он не просто смог Лазаря воскресить и подтянуть к себе, не просто Лазаря смог прийти. Ну то есть Иисус сказал, и почему больше, чем трех дней было? Ну знаете, почему он позволил Лазарю разлагаться? Чтобы никто уже не усомнился. Потому что когда когда там, знаете, умер и через три минуты его воскресили, думаешь, ну, может там, может и не умер, знаете? А тут реально, вот тут реально э, четвертый день, когда уже все говорят, да нет, ну... Там уже воняет, там уже разложение, там уже точно не может быть ничего. Там уже ни один врач не воскресит. Господь говорит, Господь показывает его всемогущество, его абсолютное, абсолютное могущество, его абсолютную власть на земле. Без разницы, это физические власти, духовные болезни, не болезни. Друзья мои, мы должны это понимать. И насколько сильно мы будем понимать, насколько сильно мы будем читать об этом, чтобы слово становилось плотью, настолько сильнее будет повышаться наша вера. Понимаете? И мы будем знать, что если на пути какое-то препятствие, и мы понимаем, что это люди не с церкви, мы, мы общаемся с людьми не с церкви, без разницы, касается это ваших документов, касается это вашей безопасности, касается этого вашего здоровья. Если мы реально будем, э, будем в это во все вникать и понимать, слушай, ну если Бог решит вот так вот, то никто, понимаете, никто не сможет этому воспрепятствовать. Никто. И там рука твоя поведет меня и удержит меня десница твоя. Скажу ли, может быть, тьма скроет меня, и свет вокруг меня сделается ночью. Но и тьма не затмит от тебя, и ночь светла, как день, как тьма, так и свет. Ибо ты устроил внутренности мои и соткал меня в очреве матери моей. Славлю Тебя, потому что дивно устроен, потому что я дивно устроен, дивны дела твои и душа моя вполне осознает это. Не сокрыты были от Тебя кости мои, когда я был созидаем в тайне и образуем был в глубине утробы. То есть, друзья мои, Давид говорит о том, что настолько Бог вникает. Мама так не видела, как созидались кости, как все это происходило. Понимаете, как Господь видит нас и знает. Это о чем говорит? О чем это говорит? Это говорит о том, что Бог не просто, знаете, там рождается какой-то человек. Знаете, как у нас бывает? Ну, у нас же там миллиарды на земле. Ну, родился какой-то там человек. Ну, Бог его познал тогда, когда он там, в лучшем случае, если пришел в церковь. Нет, вы понимаете, каждого человека Бог любит. Бог надеется, во-первых, что он будет спасен, он верит, ну, и по, э, дает ему жизнь, понимаете? И он смотрит, как растет, как все. То есть Богу интересна наша судьба, Богу не безразлично. Бог не смотрит в массы, как мы там смотрим, а ну масса там людей. Ну смотришь на Верхний и думаешь, ну кто там? Сережа Шевченко или кто там, да, какой-то там человечек. Нет, Бог знает все это. Бог вникает во все это. И это дает мне, знаете, это дало мне такое, такое свежение, такое понимание. И я готов сегодня пойти. Я сегодня готов идти, я сегодня готов справляться с какими-то какими, с какими вещами, с какими-то вызовами. И ты смотришь на то, что происходит, и то, что, возможно, будет происходить. И ты как бы понимаешь, да, а, есть трудности какие-то, но Бог держит мой жребий. Ну кто из кто из кто из нас вот вы можете задать себе так тихо вопрос, ну как бы вы верите, что Бог держит твой жребий? Бог держит твою судьбу, как бы занимается? Если он вот просто держит, это в моем понимании вот держит. Ну по-другому я держать не могу. Вот Бог держит мою судьбу, то есть она в Его руке. И когда я буду сталкиваться с чем-то, это абсолютно, ну, ну Бог, просто, Бог просто будет за меня заступаться. Давайте откроем Евангелие, э, Евангелие от Иоанна. Мы недавно, по-моему, с пастырь с вами говорили насчет этого местописания. Потому что иногда может казаться, что у дьявола появляется какая-то власть в определенные времена. Да, у дьявола появляется власть, но она появляется над теми, кто принадлежит ему. Там он может делать, что он хочет. Но те, кто, э, те, кто с Богом, э, та судьба, и дьявол не имеет просто власти над теми людьми, тот, кто ходит с Богом. И давайте откроем в Евангелии от Иоанна 19 главу. 19 глава, 10 стих. Пастор, мы с вами, да, об этом месте Писания, по-моему, говорили. Это разговор Пилата с Иисусом Христом. Когда Пилат встал, когда, Пилат стал, когда привели, привели Иисуса Христа э, на распятие, Пилат вдруг подумал, что все в его руках. Но получил очень интересный ответ. Э, 10 стих. Пилат говорит ему, Иисусу. Мне ли не отвечаешь? То есть Он ему задавал вопросы говорит: так что ты там, давай, рассказывай? Но ну, Иисус молчал. Ну, потому что Иисус пришел сделать свое дело. У Иисуса был сценарий определенный, все там шло так как запланировал Господь. Иисус это четко понимал. Пилат говорит Ему: «Не, э, Мне ли не отвечаешь? Не знаешь ли, что я имею власть распять Тебя? Власть имею отпустить тебя. Иисус отвечал Ему: Не имел бы Ты надо мной никакой власти? если бы не было дано тебе свыше, посему более греха на том, кто предал меня тебе». После этого ответа написано, интересно, 12 стих, с того времени Пилат искал отпустить его. Мне кажется, что Пилат просто понял все, понял в этих словах. Знаете, иногда тебе человек ответит, и не надо никаких ты просто реально понимаешь, что это так и есть. Знаете, вот если это сказано с властью, если это сказано вот прям так, как оно есть, ты реально хопа и, хопа и понимаешь. И Пилат вдруг думал, что все крутится вокруг него, вокруг Рима, вокруг всего. Но вдруг, понимаете, Иисус, представьте, его били, он оплеванный там, да, избитый, его притянули, всю ночь не спали. То есть его в этом виде предстают перед перед, перед царем, перед Пилатом поставили, и Пилат смотрит на него. Ну, я имею власть там, что-то сделать. Но Иисус просто этими словами сказал: "Слушай". Имеешь ты, другими словами, не имеешь ты никакой власти надо мной. И мы должны это понять, друзья мои, в это время. Мы должны это понять. О том, что если не будет дано свыше разрешение от Господа внедриться в твою жизнь, что-то там сделать, дьявол не имеет никакой власти. Если мы в Завете, понятно. Это я вообще об этом не говорю. Это это совершенно другая проповедь. Это я уже говорю для всех нас. Напоминаю нам наши, э, э, напоминаю нам наши наши права, понимаете? наше, наше место в бое, друзья. Мы не просто там у Бога какая-то какая, -то, какая -то там, знаете, группа людей, там на которую Он иногда смотрит Вы понимаете? Ну, кровь. Должна что-то говорить нам сегодня. Цена, которая была за нас заплачена, должна была говорить о, о каких-то намерениях. Божьих, о том, что они были не просто такое, знаете, но ну не отдал бы он сына своего, единородного, на поругание, не, не дал бы пролить крови, если бы у него, если бы он там, знаешь, ну как бы будет у меня с Алиной э, Батьковной какие-то там отношения, знаете, ну сегодня будут, завтра не будет, ну попала она в ситуацию, ой, ну ладно, ой, забыл, не забыл. Вы понимаете, если вы платите такую цену, кто платил какую-то цену? Тут что-то капелька стоит. <свист> ну, понимаете, там цена была такая заплачена. И цена сама по себе, она что-то говорит о намерениях человека. Если он готов заплатить за эту вещь такие деньги, то он, соответственно, и будет... Ну, когда ты в Авроре покупаешь... Кто грешит в Авроре? Кто туда приходит? Магазин утешения. Ты чувствуешь просто себя Просто выходишь, 100 гривен потратила, выходишь, это, знаете, где мой Бентли? У меня сегодня были такие покупки, столько всего нужного, потом валяется дома. Ну, не что? Вы понимаете, да? О том, что цена крови о чем-то говорит. Сегодня проповедь о нас, друзья мои, на самом деле. О том, какие мы крутые, о том, какие мы любимые. О том, как Бог за нас просто стоит горой. Это, это может быть сегодня тебе не надо, эта проповедь. Но, возможно, завтра она тебе нужна будет. Особенно мужчинам она нужна сегодня, после, после 18 числа. Понимаете, о том, что куда бы ты ни зашел, Господь с тобой. Ну, понимаете, куда бы ты ни попал, Господь с тобой, куда бы ты ни попал, ты иногда за детей думаешь. И ты должен думать, но ну, если Бог держит мой жребий, а это мои дети, то Он позаботится о них, то обязательно Он, если Он это все делает. Понимаете, и у дьявола, я хочу подчеркнуть еще, э, власти вместо дьявола. Потому что мы иногда, как церковь, мы иногда даем э, верующие, знаете, верующие иногда думают про дьявола больше, чем он есть на самом деле. Знаете почему? Все очень просто. Фильмы. Марвел. Мы выросли так добро, вот оно все время еле-еле побеждает зло в последний момент с большой натяжкой. И иногда нам кажется, что но ну, это мы воюем здесь против духов злобы поднебесной, но на самом деле все давно уже решено. Ну, понимаете, давно решено. И у Бога с дьяволом войны никакой нету. Но ну, он не потряс Боже, он... Вы понимаете, что произошло? Ну, Произошло то, что Бог дал определенные вещи людям, и у людей с дьяволом произошло, и Бог решал этот вопрос с помощью сына. Но у Бога с дьяволом нет, он его не, отобрал, там волшебный скипетр у Бога какой-то. И Бог так теперь думает, о Боже, давайте все молиться, чтобы как бы мне восстановиться в правах. Нам надо немножко, немножко понимать. И мы насмотримся этих фильмов, и оно годами у нас отлаживается. И мы воюем, воюем, воюем. Но вы понимаете, есть первое, небо, второе небо, кто знает, и третье небо. И послушайте, на третьем небе, как на самолете, когда вы поднимаетесь, облака, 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 мы помню тогда да, в Болгарии, такой туман, такой погода такая страшная была. И ты поднимайся, поднимайся, хопа, а там все. Там все нормально. Там нету никакой, там никто не опаздывает, там никто не воюет, там никто не сидит и не думает. Я вам сейчас покажу. Я вам сейчас покажу вопрос, как, Какие отношения у Господа с дьяволом? И какая власть у него? Но мы это должны иногда читать. Для того, чтобы немножечко освежать. Для того, чтобы не думать о том, что вот так, знаете, дьявол и Бог сидит, и вот это вот туда-сюда, туда-сюда. И церковь немножко там помогает, и Господь говорит уже почти. Нет, это сегодня пастырь говорил про нас. Про наши дела, про нашу, про нашу землю, да, которую он дал нам в руки. И мы тут не очень сильно хорошо поступили и теперь, и Бог и тут нам благословил, дал нам, дал нам кровь Иисуса Христа, дал нам силу и власть, и говорит, только верьте, вы можете, сможете это все победить. Но у Бога все по-другому. У Бога все по-другому. Давайте откроем, откроем Иова. Да? Кто-то читает Иова, я чувствую. Кто-то изучает Иова в последнее время, вот я чувствую, на первом ряду пастырь просто, я знаю, читает его, я подслушал его разговоры. Первая глава Иова. Друзья мои, кто читал Иова? Кому нравится это? Или, или с Иовом все так же обстоит, как и с, с этим, как и с откровением? Ты что, закладок себе тут надел уже? Вообще просто, друзья мои, нам, нам иногда надо читать об этом. С шестого стиха. Чтобы вы поняли, до шестого стиха рассказывается, как был такой человек, Иов, да, у него были сыновья, и все у него было хорошо. Он был там богобоязненный, в общем, хороший такой парень был Божий. Но здесь хочется показать место дьявола. Понимаете? Место дьявола. Это нам даст бонус определенный по поводу нашей жизни. Мы немножечко, немножечко придем в себя вообще. О том, что на самом деле дьявол ничего не побеждает, и у Бога все нормально. На земле просто происходят определенные вещи, но Бог силен на них влиять. И вопрос верующих людей, у Бога стоит, если Бог не разрешит каким-то вещам происходить, но ну, если человек сам, конечно, не открывает двери для, для дьявола, это не та проповедь, вы понимаете. Я сейчас не об этом хочу говорить. Но если если Бог определенные моменты не разрешит в вашей жизни, ну, ничего не будет, поймите. Никто не сдвинет, никто не сдвинет во жребий, никто не заберет с Божьей руки во жребий. Дьявол не заберет просто так, знаете, Бог заснул, дьявол выхватил, как в фильмах бывает. Меньше смотрите фильмов про добро и зло, либо смотрите трезвые их. Шестой стих. И был день, когда пришли сыны Божии предстать пред Господа. И сыны Божии, там в современном переводе, ангелы пришли на планерку. Друзья мои, я по-другому это не назову. Планерка пришли, Господь их собирает потому что мы иногда думаем что господь как какое то знаете существо там живет ничего не делает он смеется радуется но понимаете у него все все есть мы собраны мы созданы по образу и подобию божьему и был день когда пришли сыны божьи или ангелы предстать перед господа между ними пришел и сатана ну знаете как бы как невзначай. мне это показывает что он как-то отдельно пришел знаете ну на, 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 на этот набал и сказал Господь Сатане, откуда ты пришел и отвечал Сатана Господу. И сказал, я ходил по земле и обошел ее. И сказал Господь Сатане, обратил ли ты внимание твое на раба моего Иова? Ибо нет такого, как он на земле. Человек непорочный, справедливый, богобоязненный, ну, в общем, как мы с вами, и уделяющий и удаляющийся от зла. И отвечал сатана Господу и сказал, разве даром богобоязненный Иов? Не ты ли кругом оградил его? Друзья мои, я хочу, чтобы мы тоже немножечко ну, понимали о том, что Бог ограждает людей своих. Но понимаете, Бог ограждает своих людей. То есть сатана тут показывает о том, что он ну как бы не мог туда подойти.